Пілко і Максим Голувань, це організатори квест фабрики Педвіг вона називається, і прийшли вони для того, аби розказати про черговий квест, на який особисто я чекала майже рік. Доброго вам ранку, хлопці! Доброго, доброго. В принципі, після того як втеча, да квест сам перший квест стартовий, я було започатковано після того, як відбулася апробація, після того як ми власне зіграли. Ви одразу сказали, що зовсім скоро буде черговий, і зовсім скоро це було зовсім не скоро. А, ну, ви маб... нас ні не, не затролів, потім да? <гум> да. тобто вас все ж таки намагалися якимось чином підштовхнути до того, щоб з'явився черговий проект Альма. Він Ми думали, що нас почнуть на, бити на вулиці просто встріч. Ми навіть у нас є общий діалог, да, де ми цього описалися, тому що ми, ми реально ми анонсирували відкриття Альми, ну, не знаю, клітон клітон. Апреле, апреле уже анонсировали, что будем открывать там через 2-3 месяца, в итоге это все затянулось, и мы открылись только вот буквально там три недели Теперь назад. Ну, да, да. Ну, так вышло, так получилось. Примерно в апреле 7... мы и открылись только Нет. через год. Только а через месяц, а да. Обещались. Не, вообще это был для нас первый опыт такого серьезного квеструма, наполненного механизмами, э, такими интересными уже хай-тековыми задачками. Вот. И мы не рассчитывали, что понадобится столько времени, и вот те ресурсы, которые у нас тогда были, их не хватило для того, чтобы это все сделать. И поэтому э, нам понадобился почти год для того, чтобы это все дело открыть. Но, как говорится, учимся на своих ошибках, и мы же не только один квест пришли сюда анонсировать, у нас их теперь новых два Мы будем говорить про то, что другой уже есть, он скоро уже есть, он уже есть. И причем сегодня открытие, кстати. Ага, вот Так, Тарас, запитание про... с проектом Альма давай, Тарас. Беремося, а з тим, що нансували дуже довго, я бачила ролики. Я думала, ну, у нас ще така традиція показувати якісь фрагменти, да, да, зацікавити людей. Я не буду цього показувати в ранковому ефірі. Це ж страшно. От якимось там радилися з психологами, хто може це пережити, чи просто на собі випробували? наскільки взагалі, це просто трейлер, як в будь-якому фільмі, то напічка да? ну, угу. на все Ну, як в будь-якому фільмі. Ти можеш трейлер подивитися, на фільм уже не йти. Таке теж буває. Але наш квест розкриває цей э, трейлер. Более глубоко. То есть страха как такового там нет, он просто заинтересовывает людей. А... Не, ну вот человек испугался. Я боюсь, Нет, я. в сам... В квест, ну, квест мы, мы, не, мы не преследуем цель именно, чтобы люди выходили, у них тряслись ноги. Мы тестировали на беременных женщин. Да. То есть, знаешь, что сегодня сегодня стоят прям экстренно. Не, самое главное, чтобы людям как бы было какое-то атмосферное наполнение, чтобы людям это нравилось, но главная задача все-таки это квест. Это загадки, всякие механизмы, секреты, да то есть есть квесты в городе Запорожье, то есть не будем говорить какие, которые просто поставили ставку на страх. И угу. там очень страшно. Ну, нам это не интересно. мы хотим, чтобы люди все-таки играли. Что угу. uh, касается сюжета, кто выгадывал сюжет, uh, что потрібно сделать для того, чтобы потрапити в, в проект Альма? чтобы попасть в проект Альма поиграть или что? Чтобы опинитися в атмосфере, скажем так. А, в атмосфере, чтобы попасть. Ну, нужно просто любить вот, вот эти ощущения, адреналин, вот желать его постоянно и прийти просто поиграть, и все. Придумывали мы сюжет все вместе, мы сидели, отдыхали, работали параллельно, то есть для нас это такое, как, ну, мозговой штурм. Мы любим такие вот дни, когда мы собираемся нашей командой и начинаем просто писать идеи на листик, либо же просто это все озвучивать. То есть у нас такой своеобразный брейн-ринг происходит, где мы не соревнуемся там против кого-то, а просто друг с другом боремся вот нашими мыслями, идеями и потом выбираем лучшую из тех, которые были. Вот и получился такой классный, мне кажется, сценарий. В принципе, квест действительно очень качественный и, ну, аналогов, не потому что мы это сделали, действительно, аналогов нет в Запорожье и он, в принципе, конкурирует с квестами, которые в Киеве, с очень известными клаустрофобией, с мышеловками, которая одесская. Ну, в целом, мы очень довольны результатом, и оно того стоило, подождать вот этот год, чтобы у нас появился в городе такой квестру. рум что там за сюжетом, вас До чего вы додумались? Ну... Трейлер вы видели. <реш> Я бачила, да. люди не бачили, Да, некоторые люди, которые не видели, когда они приходят на квест, естественно, проводится инструктаж, что такое квест, что мне можно делать, что нет. По истории вы команда спецотряда, можно так сказать, которая должна спуститься в лабораторию. Это секретная лаборатория, в которой работал профессор Харлон Вейт. И связь с ним была потеряна в течение там месяца и он не выходил на связь и вы должны как бы туда проникнуть достать его разработки и выйти оттуда живыми то есть до этого посылались люди а ему не удалось выйти нет, да судить. ему как бы неизвестно куда он делся до этого и не страшно, как мы говорили ничего страшного нет уже просто выйти живыми, и все это на в очень все просто и придать и с собой эти разработки ну естественно то то задание властная найти найти дешево. на чем он вел исследование да и это как бы оттуда вынести Погано, як на мене. А скажіть, от такий тоді момент. Якщо я хочу пройти на цей квест, варто мені дивитися, трейлер чи ні? Чи буде обязательно, прикольніше? Обязательно, варто да, подивитися, так? Да, так, да. да. посмотрите, звісно. У ну, його... да, нас знімали, в групі ВКонтакті він є, там можете просто... Ні, певзи, ні, не, те я те в тому плані, що можна собі отак от, от, якщо я побачу трейлер, я то, так трохи привідкрию цю загадку, цю туманність цього всього, чи ні? Ні. Чи навпаки закрию, так? Да? Наоборот, у вас з'явиться ще більше інтересу, посмотрите, що далі. Наскільки ну, вже перші відгуки мабуть отримали від проекту Альма, наскільки вони позитивні і наскільки вплинули на, ну, на подальший розвиток цього квесту? Ну, вообще, ми пригласили изначально протестировать нашу ігру опытных квестерів, которые также пишут сценарии, делают квеструмы. Вот, они по поиграли, и мы посмотрели на их реакцию, причем посмотрели на реакцию, пока мы это наблюдали с камер видеонаблюдения. Потом, понятное дело, да, они выйдут, могут нам не, не, не сказать своего объективного мнения, потому что они, по большому счету, являются, ну, в принципе, нашими где-то даже конкурентами. Но вот в целом мы понаблюдали динамику их, их каких-то там реакций, да, и в целом мы довольны, то, что, то чего мы хотели, мы, вот, мы получили. Вот этот вот кайф сидеть и мы наблюдать. были не только опытные, были и обычные, были обычные как бы, да, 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 которые да. выходили и говорили, что у да, нас есть тюрьма, у нас, да, естественно, квест он особо специфический, то есть там нету таких наворотов. А вот Альма, когда они говорят, ну это вообще новый уровень, говорит, мы в восторге. То есть мы не ожидали, что такое может быть в Запорожье. Треба спробовать. Я зрозумела. Так, ну и другой, який сегодня открывается, это... Це взагалі щось, ну просто перший, зрозуміло, був вдалий. Другий потрібен, потрібен сказати, такий, щоб вже перевершив, третій. а третій, значить, має бути ще краще. Третій має, як мінімум, не уступить второму ну, так. там круто? во-первых, во один з найбільших веструмів по площаді. если я не ошибаюсь, 120 квадратных метров, это игровая зона. Этот проект наш совместный с отелем театральный и находится квеструм в самом отеле театральный. То есть вот такая вот инициатива наша, и слава богу, ее поддержала гостиница. В общем-то, они не боятся никаких таких вот интересных вот экспериментов, и они пошли нам навстречу, и мы совместно сделали вот такой вот проект. В отеле театральный есть какие-то потаемные ходы под землей, да? театральный существует уже более 100 лет. Так, я знаю. И у него богатая история. И угу. кто там только не был, в этом отеле очень много известных личностей и наших современных, и вот, и вот те, которые были тогда, когда нас еще не было на свете. И в целом есть история, можете в нее верить, можете в нее не верить, что в да этом долго отеле было, было некое такое VIP-крыло, где происходили трагические события с людьми, которые там жили, с постояльцами, с гостями. В общем, в это кто-то не верил, он приехал, проверил. Губы, оказался оказался в дурдоме, и у вас есть шанс не попасть в психбольницу после прохождения этого квест-рума. Тарас посмехается просто. просто это он сократил. Это я сократил историю. Там история на полчаса, у нас нет времени эфирного, я думаю, да, чтобы я Квест называется Lost Hotel находится в отеле театральный, он уже работает, мы провели все тестовые игры, вчера мы закончили тестировать квест, сегодня мы уже готовы принимать заявки на бронирование, у нас уже на сайте открыта форма бронирования, уже можно забивать игры, суббота, воскресенье уже активно бронирует время, и мы этому очень рады, значит, народ ждал появления вот чего-то такого, и мне кажется, что отельная тематика, это в принципе очень такая вот широкая тема для ужасов и для адреналина. Тут особенность в том, что если мы играли там в сюда, да, или будем играть в проект Альма, это была специально подготовленная зона и, э, ну скажем так, готель это... Це... абсолютно это тоже подвальное помещение, которое в... было в ужасном угу. состоянии и которое тоже на протяжении просто работала большая бригада людей, где-то три месяца, да, то есть это быстро мы возвели. Мы его вот просто и... его его превратили, вот да, его превратили вот. просто вот там можно жить, ну то есть. То, -то он... с постояльцами отеле мы не будем, скажем вот так. Нет, это абсолютно один, как бы это в зоне театрал, это отель, отель театральный, но просто оно находится чуть в другом да, месте. Такое очень красивый, очень красочный, даже вот для всех эстетов, кто просто хотел бы очутиться в красивом месте и в этом месте побыть, поиграть вот уже стоит прийти, для того, чтобы просто очароваться вот тем, что вот так красиво может быть, оказывается, и в квеструмах. У нас-то в городе мы это знаем, да, у нас квеструмы лепятся с того, что есть, и, и мы, в принципе, тому не исключение. Ну, мы в тюрьму, да? по сути, так да, и тюрьму мы сделали вообще своими силами практически, то есть uh -huh. мы почти никого не привлекали к этому, да, всему. А... Lost Hotel, это и мы, и рабочие, и профессионалы, в общем, мы занимались этим очень серьезно и очень быстро мы это все сделали, потому что, опять же, опыт не... А, что? Не про так, <смеш> <да>. uh, <смеш> uh, <смеш> <s> <tak, смеш> і виходить, що можна казати про те, що там загублений готель, да, Lost Hotel, це, uh, скажімо так, більш жіночий квест. Ні, ні. Ні? Нет, нет, В а а данный не момент у нас три квеструма, который <связь> вот mm -hmm. сегодня открывается, по сути, третий, но где-то через месяца два я, э, наша команда открывает еще один. <связь> <связь> нет, да он не страшный, он будет более э, <связь> он будет Он будет пиратский, пиратский с аниматорами. Да, <связь> есть, нет, аниматорами <связь> не будет. <связь> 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 нет, это не детский, но просто будет такой, который вот у нас, как бы вы видите тенденцию. <связь> да, мы страх, не страх, страх, страх. То есть мы решили чуть-чуть от этого и больше авантюра такой добавить, то есть, где будет интереснее. Головне, щоб сталося через два місяці. Ні, ну лост хотел ми обіцяли відкрити. Тепер все по срокам іде. Вони знову ж таки на яку, на яку кількість людей розраховані? Команда зі скількох людей може грати? В проекті Альма железно від двох до чотирьох людей. Больше не можна. Ніяк. Ну, просто угу. менше, ніж тот же лост хотел. Lost Hotel изначально по правилам можно от 2 до 5, но у нас предусмотрена система добора людей, но бывают там дни рождения, хотят прийти там 6-7 человек, тогда могут как бы договориться с нами, и мы их впускаем в количестве семерых человек, но изначально только от 2 до 5. То есть и это комфортно для игры, то есть каждый, чтобы прочувствовал ну, игру на себе, ну и чтобы друг друга, чем больше людей, они начинают друг друга отвлекать во время квеста, и тогда они не обращают на многое внимания. Детячий квест когда-то появится? Есть идеи. Мы понимаем, что родители готовы ради детей вот на раз все. и вырастут дети. И он тут же займется этим Не, он ну... Мне просто... хотелось бы про просто. Ну, пока думаем. Очень тяжело знаете, вот эту грань, да, чтобы потом дети за иком не Ну, то, выводили, что вот, нет. В детском понятно, что пугать не будем, но вот я насчет чего переживаю. Вот, как Это бы, у, нас, у нас реальный, да, квест? То есть ты можешь туда что пощупать, что-то, может быть, тоже тюрьме открутить. Снять, да, да, да. А в детский, ну, ну, если упадет, об угол ударится. Ну, и вот я боюсь просто, да, вот у меня есть дети. То есть я представляю, что дети, дети не могут думаешь, начать дурачиться. Нет, просто он может что-то еще открутить Нет, и... то, что он открутит, мы восстановим. Просто <сих> что они у нас играли в тюрьме, по дети, по было такое. Угу. Было 13-летние, 12-летние играли, они начали между собой лупиться. <сих> то есть начали биться головой в стены. Почему-то, я не знаю, зачем <сих> ну, потому они это... Что они не могли выйти. Нет, просто они дурачились. То есть ему угу. было вот, со стульев там пытались прыгать. То есть бывает и такое. Вот детский квест, нужно все моменты учесть. Мы над этим думаем, пытаемся это разработать. Но Потом пока... Я как, моя будет... Тебе, ну собі. от я ж <laughs> думав, яка кімната, да думаю м'яка кімната. Дякую, хлопці, за те, що завітали. Дуже сподіваюся, що і проект Альма і Lost Hotel, вони будуть надзвичайно популярними, такими ж як власне і в'язниця була. Uh, і давайте далі творіть, uh, тому що Проходите, надзвичайно цікаво. Ми при я от чесно кажу, я вже знаю. Я вже відчуваю думки нашого режисера. Ми прийдемо зовсім скоро. А, все з вами прощаємося. Усього найкращого про дітей говорили, говорили і вирішили ж нагадати про те, що діти кожного ранку в нашому ефірі готують сніданки, малюки, кухарчуки. Чимося смачненьким обов'язково вас порадують.